Так, всем привет. Ford Focus 2010 года, рестайл, 1.6 мотор, который 100 сил без фаз вращателей. Так, вот человек обратился, беда такая, что стук шел, ту-ту-ту-ту, такой, как молоточками гремело. Вот я уже разобрал, ну, как вот камеру тогда не снял, ну, не взял с собой, чтобы заснять, как стучало. Ну, думаю, у кого такие форды и такие стуки, это частое явление, тот знает, что это за стук. Это стук поршневых пальцев в поршнях, которые... Вот я разобрал это все, уже я перекатил тут. Ждал сколько? 4 дня или 3 дня, чтобы... Ну, поршни заказывали с пальцами вместе. Вот. Вот мы заказали такие поршни. Янмак. Сейчас покажу. Ну вот, Янмак они эти. Турецкие, вот, Made in Турция, да? Так, они турецкие. Ну, что, плюс тут какой, что они вот с проточками уже идут, да? И, ну да, степень сжатия будет чуть поменьше, но зато у вас не будет гнуть клапана, потому что они такие глубокие, такие достаточно проточечки, да? Вот, у нас клапана не будет гнуть. Вот его размеры. Янмак. Да, кто хочет, вот, пожалуйста, каталожный номера можете запаузить. Или вот тут вот так вот. Можете такие поршни заказывать, у кого такая беда. Так, сейчас покажу, вот, особенно четвертый больше всех, третий чуть поменьше, этот меньше, и вот так вот как-то поубывающий, вот так вот. Это чуть побольше, больше этот вообще самый расхлябанный палец, да. Сейчас попробую это показать. Так. Так вот, в этом положении не будет его болтать, да? Потому что она в своем положении, как он ходил, работал в этом. Так, сейчас ставим свое положение. Вот это вот так вот. Его. Видно, да? Слышно? О. И вот он так и так стучал, получается, у нас. Это третий. Так, свое положение, как он там стоял в цилиндре. Вот тоже. Да. Так, вот это второй. Свое положение. Ну, тут уже вот чуть-чуть буквально. Ну, а первый вообще там еле-еле. Чуть-чуть так. Может, первый даже и не менять. Ну, у нас все поршни все равно с выемками. Ну, чуть-чуть. Были бы без выемок, да, поршни, допустим. Ну, как старый, да. Выемок бы не было. Ну, проточек под клапана. То можно было бы только 2 поршня поменять. Ну, или 3. Вот, и все. Вот проточек не было. А так у нас степень сжатия тут изменится. Если мы там поменяем 2 поршня, то будет немножко плохо. Ну, немножко он по юбке отличается. Вот по кольцам все нормально. Вот так вот, да, если приложить, все. Вот юбочка немножко короче у него, и все. Ну и скорее всего она чуть-чуть даже меньше вот тут вот. Ну так, в принципе, такого ничего страшного нет. Так как и плюс еще вес у поршней другой вес. По-любому он легче, то может быть дисбаланс. Так что однозначно менять все поршни. Если будут точно такие же, да, то можно поменять 2 там поршня или там 3 и поставить как бы назад. А уж как у нас чуть поршни как другие, то это 100% мы все меняем 4. По вкладышам, так здесь идеальные вкладыши шатунные, не стали заказывать. Так, и так,
И по кольцам тоже не стали заказывать. Масло вообще не жрало, хозяин говорит, кстати, цилиндры тоже в порядке, вообще там не задиров, ничего. Там чуть-чуть, может, царапинки есть какие-то. Но такие вообще ну, как сказать, можно сказать, их нет, вот так. Так что кольца оставляем, ну, как по бюджету, как говорится. Только заказали поршни и 3 прокладки. Это прокладка под ГБЦ, под коллектор и клапанную крышку. Все. Остальное все у нас стоит. Вот и вышло у нас где-то на поршни что-то около 7000, ну, плюс прокладки там на 2 с чем-то там. Короче, 9250 вышло. Это у нас вот поршни. Короче, 6 с чем-то, ну, 7000, можно сказать. Комплект поршней это 7000 стоит. Прокладки 2250. Ну, 9250 вот у нас этот набор как бы вышел. Вот такой бюджетный вариант, бюджетная замена. Так что хозяин тоже говорит, немножко поезжу и продавать буду машину. Ему особо как бы не захотел вкладываться. Вот, ладно, я сейчас перепрессую поршень. Да, поршень тут прессуется на горячую, в шатун палец. Вот, как бы не плавающий поршень, да. Сейчас перепрессую, сделаю. Потом все это дело соберу. Головку я трогать не буду, тоже как по бюджету, потому что у нас проблема только в поршнем, даже колпачки не буду иметь. Тоже хозяин сказал, вот эту вот проблему будет устранить, все, потому что говорит, масло говорит, не жрало. Все было отлично, тяга была, вот только этот стук доставал. Так что голову я только помою, трогать не буду и обратно поставлю, да. Все соберу, все поставлю, все сделаю. И уже потом видео следующее сниму, когда буду заводить. Вот, ну да, что не снял первый раз, когда, ну как стучало, чтобы не с чем сравнить. Ну, думаю, можете в интернете найти Ford Focus, да, стук это частое явление, что или кто-то даже у кого-то уже машина с таким стуком, так вот, что услышите, что за стук был, ну я потом сделаю, заведу и чтобы послушаем, будет стук или не будет, там пропадет или нет, правильно? Ну, явно пропадет, потому что видно, что все в идеале, а поршень так болтается в пальцах, так быть не должно. Вот. Ну да, и тоже как разбирать, собирать тоже не показал, но тоже не буду особо. В принципе, тут разбирать очень просто. Тем более этот бесфазник, так вот особо таких приспособлений, чтобы потом ремень выставить. Ну, я, в принципе, потом покажу, как ремень, кстати, выставить. Да, тут это покажу. Разбирать тут, ну, снять впуск, выпуск, там 5 болтов, выпуск даже на месте остается. Там даже он прикручен к этому. Тут все просто, шпильки просто выкручиваются, там с головки, все, головка легко, там ремень снять. Вот тут пару патрубков, тут пару проводов, как бы все видно, все легко, все доступно, даже тут ничего не надо с такого сового снимать. Выпуск в сторону, тут все просто. По постановке, ну там по ремню, по гормне, по меткам. Даже шкив там можно не садить, даже шкив даже не откручивал там. Вон нижний. Там ремень выставим в этот, в МТ поршень. Там тоже бесшпоночный шкив. Шестеренка, она никуда нас не денется, так и шкив не откручивали. Просто выставим поршень в МТ. Ну, я покажу там, как сделать. Ремень поднатянем. На распредвалах там есть такие, там выемки, ну, эти специально такие пазы, чтобы вставить планку, чтобы нам в МТ сделать, и все. Там тоже это бесшпоночные эти шестерни. Вот они, бесшпоночные, там крути как хочешь, потом уже ремень когда выставим, так там затянем. А проточки, так они, вот они проточки. Вот, чтобы такую планку туда поставить. В принципе, там ничего сложного. Ну, это я уже по ремню покажу. А так, что, как собирать, то все, я уже показывать не буду. Ну, поршни, думаю, тоже понятно, там, выпрессовать это на горячую шатун, головку шатуна верхнюю нагреть, палец ставить, но только что обязательно надо смотреть, чтобы совместить перед с передом, да, вот точка перед показывает, даже стрелка тут есть на перед указывает, вот она. Также здесь нужно будет посмотреть, где на шатуне, на самом перед, или, ну, так вот смотреть, так можно сказать, вот это зад, да, и перед, так особого переда это не видно. Ну, можно меточку сделать, там точечку такую тык нанести, что вот перед шатуна здесь, чтобы нам поршень установить на шатун так же, как стояло все. Вот. Также здесь на вкладышах нету замков, чтобы нам вкладыш установить, надо вот смотреть эти. Где тут у нас? Вот. Ну, вот эти надписи, да? Стандарт.
Также мы будем на шатуне смотреть, вот где отпечатался этот стандарт, вот в эту сторону будем вкладышу также и вставлять. Ну, конечно, вот все зачистим и обязательно все это обезжирить вот здесь, чтобы вкладыш под своим трением там стоял, держался. Ну вот, в принципе, пока и все. Так, вот поршень выпрессовал, вот четвертый. Так, с поршнем я особо не церемонюсь, так как он нам нахер не нужен. Вот, впираю. Там тоже вот видно выело. И вот основной это палец у нас проточило. Вот. Вот такие вот борозды, да, видно, что вот идет, хоп, тут нету, тут есть вот. Вот они. Да, видно, как сточило, вон какие. Так, как лучше вот. Вот так вот у нас пальцы сточило. Так, я выпрессовываю на прессе. Так что я особо прошу, не церемониться. Нам важен шатун. И вот это посадочное место само, да? Головка шатуна. Куда будет палец запрессовываться. Так что вот такая вот проблема с этими поршнями. С пальцами. Ну, проблема в чем? Скорее всего, что люди масло плохо меняли. Да плюс это заливать оригинальное масло. Тоже пишут в интернете, что оно не очень. Да плюс еще 15, каждые 15 тысяч менять, так это конец мотора. Ну, до 100 тысяч он вроде как-то более-менее ходит, а потом уже от этой смазки недостаточно смазывает и все это внашивает. Лучше менять каждые 8, ну, 10 тысяч и какое-нибудь хорошее масло. Так что вот сейчас все это выпрессу и уже буду греть головку шатуна и загонять новые поршни. Так, что получается? Поршни поставил, да? Вот такая картина получается. Чуть-чуть небольшой такой недоходик. И плюс выдачки у нас дают, ну, немножко там понизится степень сжатия, да, чуть-чуть буквально. Ну, зато можно теперь лить 92 смело, как бы, да? Вот. Ну, лучше, конечно, все равно на 95-м ездить, но и можно, в принципе, на 92-м уже будет не так страшно, чтобы была детонация и тому прочее. Вот, так, ну поршень поставил, все, там они меньше шатаются, болтаются, кстати, они так нормально, плотненько держатся. Сейчас что, я ставить буду головку, естественно, все зачищаем, всю эту приволочную плоскость. Поставим прокладку, тут тоже все зачищаем. Прокладка у нас вот такая металлическая, но не металлопакет, он вообще она одинарная. Такая тоненькая прокладка с нанесением герметиками плюс с такими выступами. Не могли металлопакет сделать, чтобы нормально ее придавить, чтобы все нормально обжалось. Ну, роль такую. Так, сейчас поставлю и буду обжимать. Ну, я примерно обжимаю такие, так сказать, болты, прокладки. Болты не такие тоненькие. 70-75 ньютонов. Довороты я не люблю, так сказать, доворотами там тяну. Тяну так же, как обычную прокладку, в 3 приема. Первый прием затянул, там 20, там 28, ну 30 ньютонов там. Чуть покрутил тут сбоку, подсоединял шланги, то все. А второй, третий, и так вот, такими методами. Довороты, как-то там доворотами, туда-сюда, что-то как-то не особо. В принципе, все, ньютонами пользуюсь, 3 методами, все нормально, все прокладки стоят, ничего страшного, все хорошо держится. Как говорится, уже проверенный метод, способ. Все, сейчас ставлю головку, потом поставлю там все этот
распредвалы накину и покажу, как выставить ремень метки. Ну, там, кто захочет просто даже если ремень поменять. Так, вот, устанавливаем. Ну, головку притянул, да? Притянули. Валы установили, распредвалы. Потом накидываем шестерни. Закручиваем так вот болтик этот. Ну, так от руки чуть-чуть притягиваем, чтобы у нас они вот шестеренки вращались, да, легко. Когда будем ремень одевать, потом ролик взводить, и надо, чтобы этот метки выставить. Так, и вот установили распредвалы по меткам. Метки здесь вот как таковые, только вот здесь, потому что там на шестереночках никаких меток нет, вот здесь вот. Такую планочку туда вставляем. Ну, не знаю, планочка миллиметра 3, наверное. Обычная планка, можно ее там длинную, там чуть пошире такую. Просто вот прямая, никаких там, не знаю, углов, ничего там особо выпиливать не надо. Просто вставляем эти в пазы, да, вот сюда, вот в этот распредвал, в этот. Все соединяем, она на плоскость головки ложится. Все, у нас распредвалы как бы в метке, все нормально. Так, ВМТ я там тоже уже установил поршнем. И не трогал его, как бы. Все хорошо. Но по идее надо, если ВМТ поршня делать, там есть снизу вон там заглушечка. Вместо заглушечки специальный болт. И плюс еще надо, по идее, снимать стартер и фиксировать коленвал. Но это уже когда снимаешь шкив, там все у меня шкив, как говорится, не откручивал, шестеренка-то не тронута, все нормально. И ВМТ я поставил, коленвал не трогал. Сейчас особо-то его не поверну, ничего, ремешок просто накину и все, изведу ролик. В принципе, такого ничего сложного нет, если даже поменять чисто отдельно ремешок. Устанавливаем планочку. Ну, сначала в ВМТ все делаем, планочку устанавливаем. Потом там болтик специальный. Ну, в принципе, можно без болтика обойтись. Вместо болта можно выкрутить первую свечу и штырек какой-нибудь туда, деревяшечку вставить и свои меточки сделать, где вот в ВМТ вот там поршень так покрутить, чтобы он как остановится, и рисочки там для себя сделать. Так. Как бы тоже так делал. Ну, в принципе, и фиксировать даже можно. Ну, в принципе, если кто без пистолета, да, ну, пистолетом-то удобнее не фиксировать, можно, он быстренько затянет и особо никуда не свернется. А если руками тянешь, затягиваешь, раскручиваешь, что лучше, да, снять стартер, зафиксировать маховик, чтобы ни туда, ни сюда коленвал не провернулся. Вот. А пистолетом, да, пистолетом все удобнее. Он быстренько затянет, закрутит, у тебя особо не успеет никуда ничего свернуться, сместиться там. Вот, ну сейчас, на данный момент, как у меня, да, получается у меня сейчас ВМТ, все, я сейчас ремешок аккуратненько там на зубчик так накину, чтобы не попало там. И начнем вот с этой стороны, начнем. Шестерни вращаются, естественно, мы не затягивали. Вот сюда, вот можно даже хоп, так вот, чик-чик, поднатянуть. Потом на эту попасть и шестерню. Да, вот так вот. Так, туда. Ну и сейчас вот ролик поставить этот натяжной и взвести его. В принципе, тут такого сложного. Так, ролик сразу взводим его. Ну, тут вот эта штука будет вот здесь вот. Надо будет его так жик совместить и вот так вот сделать. Как бы, вот. Буду завести так. Также ремешок делаем. Ролик ставим. Ну, можно сразу ролик поставить, потом ремешок так одеть. Когда полностью уже, когда все одеваем, да, вот этот ремень одеваем, шестерню тут немножко прокручивается. Все, ролик стоит, ремень одели. Чик-чику убираем с этого, с ролика. Ролик натягивает нам ремень, все, натяжечка уже есть, получается. Ремень все в своем положении, как бы встал, натянул, все у нас там по коленвалу, по распредвалам, все. И потихонечку мы ключиком чуть-чуть притягиваем шестерни сами, чтобы нам их зафиксировать. И вот здесь ключом держим, вот шестиграннички, тут держим ключиком, потихонечку сначала притягиваем. Ну, вот эти болтики, да, шестерни, чтобы у нас не крутились они, потому что у нас все получается. Все взведено, ремень на месте, получается все у нас в своих метках, в своих местах. По чуть-чуть, да, потом все проверяем, чтобы у нас ничего тут, ролики, чтобы смотрим, чтобы тоже шестерни никуда не ушли, ничего. Потом уже основательно эти болтики подтягиваем, все. В принципе, все, у нас ремень на месте. Так, сложного как бы ничего нет. Ну да, было бы проще, когда шпонки, но без шпонок фазы можно выставить идеально. Можно сказать, как вместо разрезной шестерни, вот такая бесшпоночная шестерня.
Так, ну, в принципе, вот по ремню так вот и все. Ну, остальное потом там упор собрать, кожуха, впуск по мелочи. Ну, и там будем заводить уже. Так, вот, все собрал. Вот реальный пробег машины какой, как поршни стучали. Я уже заводил их, все работает. Так. Все, мурлычат. Клапанишки трекочут. Все работает. И там где-то глушитель что-нибудь пробит. Так, подбуркивает, булькает так глушитель. Вот. Так, вот все. Стука нету, все нормально. Все работает, будет дальше ездить. Все, вот такое вот видео. Вот такая вот беда. И почему-то у них беда именно вот на рестайлингах. Вот с этими моторами 1.6. Вот что там они поршневой там изменили, что ли, может, что ли. То ли масло, что худое, это продолжка оригинальная. Так что вот такие вот. Ну все, всем спасибо за внимание. Все, вот такое вот видео. Всем пока.